сказать, что вооружением они обзавелись серьезным, и они все больше и больше дальнобойным вооружением начинают доставать наши тылы. Дронов реально огромное количество, просто человеческое. Мы теряем личный состав, и мы теряем средства автомобильного транспорта, которые, как вы понимаете, у нас тоже не бесконечны. Ну, пока, по крайней мере, никаких прорывных наших действий, чтобы вот фронт прям вот начал сыпаться у них, нет нигде. И я это слышу, я так понимаю, вы это знаете, что снарядный голод у них уже потихоньку прекращается. Конечно, он закончился, откровенно вот. говоря, да. Вот. Они когда хотят, они стреляют много от души. Дронами они прям очень хорошо перекрылись, О. дронов реально огромное количество, О. просто нечеловеческое. В какой-то момент они пытались из дронов сделать альтернативу. Отсутствию снарядов. Ну, не отсутствию, mm -hmm. а их э, да. суще... существенное сокращение количества, да, так сказать, тех снарядов, которые они могут применить. Соответственно, сейчас у них есть и снаряды, и дроны в огромном mm -hmm. количестве. У нас сейчас нету, просто оказывается не оказывается такого рыба, ну, в полевых условиях, который мог бы им что-то противопоставить. Они, соответственно, лупят по нашим коммуникациям. То есть они не столько по ЛБС даже лупят, стараются, сколько устраивают налета на дороге. Мы очень часто теряем личный состав вне ЛБС, -а. много его теряем, да на подходах к ЛБСу. На глубине 5, 8, 10, 15 километров мы теряем личный состав, и мы теряем средства автомобильного транспорта, которые, как вы понимаете, у нас тоже не бесконечны. Надо сказать, что вооружением они обзавелись серьезным, и они все больше и больше дальнобойным вооружением начинают доставать наши тылы. Да, потому что по Луганску давно не били, сейчас бьют активно. По тылам нашим, которые расположены еще дальше, чем Луганск, тоже бьют сейчас довольно активно. Uh -huh. И надо сказать, что периодически попадают, потому что ну, невозможно все закрыть зонтики ПВО достаточно надежными, чтобы его в какой-то момент нельзя было бы перегрузить. Они совершенствуются, работают, они улучшают тактику своих атак. Прям, так сказать, как говорится, люб дорого смотреть иногда, да? Хороший противник. Противник работает, воюет. И э, держится, достаточно устойчиво держится в обороне, всегда был хорош еще начиная с 2014 года. Наш противник был всегда хорош в обороне. Вот они сейчас в оборону сели и стараются держаться. Надо сказать, что противник, он постоянно совершенствуется. И сейчас, в последнее время, он действительно очень сильно уронил то, что называется, частоту, на которых работает их FPV. И mm -hmm. многие ВПВшки у них работают на частоте от 400 МГц и ниже даже и ниже. Чего раньше, конечно, в помине не было. Поэтому часть наших средств радиоэлектронной борьбы стали просто бесполезны, потому что они на эти частоты глушить не могут. И вообще это частоты, на которых работают радейки. Поэтому если включить мощный рэп, который вот закрывает целый э, спектр частот, то понятно, что, мог, что могут выйти из строя, что может выйти из строя не только наши дроны тоже не смогут подняться, но и наша Например, радиосвязь тоже не сможет функционировать. Поэтому тут есть ряд проблем, но действительно я согласен с тем, что вражеские дроны достали нас настолько, что, может быть, проще откатиться с помощью средств РЭБа. Можем теоретически откатиться, но если больше ко времени такой Второй мировой войны, когда радиосвязи толком нету, когда основная связь осуществляется через тапики, то есть через полевые проводные телефоны. Ну, знаешь, как во время Великой Отечественной войны. Боец в связи с катушкой провода, да, бежит. Да, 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 и да, да. там теле, полевой телефон с эмболитной трубкой, которая хватает страшный командир и что-то туда страшное орёт, да? Так. Вот примерно так. Но я считаю, что это действительно будет некоторым выходом. Сначала Киев получал каски, затем ПТРК, потом артиллерию, танки, РСЗО, ПВО Патриот, крылатые ракеты. И вот теперь Европа и США начали наносить удары демократическим оружием по исторической территории России. Сначала будут наносить удары аккуратно, или, как уже сказал официально координатор Белого дома Кирби, по командным пунктам, по узлам связи и складам с боеприпасами. Как только мы ответим, а мы, конечно, ответим, НАТО и Пентагон, вероятно, переключаться на новые цели, которые тоже обязательно назовут легитимными. Париж не против Іспользування своїх дальнобойних ракет скальп для ударів по російським воєнним аеродромам уже не только в Білгородській, но и в Курской області. Сергій з директор директор дефенс ДеФЦЕКС та ведучий рубрики «Военные підсумки дня Сергей, вітаю, будь ласка. Вітаю тебе Василь, вітайнахлядачів. Сьогодні на славниках підсумкова програма. Звісно, ми будемо говорити про наслідки відходу наших військ з вугледару і про Курахівський напрямок, який сьогодні є найбільш гарячішим за зведенням Генштабу саме на сьогодні. Про це буде у розмові з воїнами 33-ї механізованої бригади, яка тримає оборону на цій ділянці. Про все це за мить. Ну, власне, цей тиждень прийшов під темою вугледару, з якого після понад двох років оборони наші війська відійшли. Противник після цих тривалих атак і значних втрат захопив руїни і отримав такі певні тактичні здобутки. Так, для нас це боляче, проте фронт не посипався. Відбувся відхід наших частин на нові рубежі оборони. І Зараз є там низка оцінок і експертів і військових з приводу того, що. Командування зсу запізнилося з наказом про відхід з міста, але у будь-якому разі слід розуміти, що не маючи повної картини і не маючи повної інформації, яка є на штабах різного рівня, досить ну не варто робити такі висновки, не знаючи повної картини. Але ми знаємо, що була суттєва перевага ворога в живій силі та артилерії в кабах. Військові, які тримали цю ділянку фронту, порівнювали ситуацію з 22-м, 23-м і 24-м роком. І казали, що в 22-м, 23-м роках, коли ворог наступав, у них була значна кількість засобів артилерії. Можна було знищувати ворога, не шкодуючи боєприпасів. У 24-му році ситуація була гіршою. І коли відбулися флангові штурми, то вже тоді переваги по живій силі противника там зросла від 8 до 10. І також є ну, низка таких е, повідомлень, інформацій в, в наших мас медіа де окремі командири розказували про те, що кількість військових в, в бригаді суттєво зменшилась чи, саме через втрати. В одному з батальйонів було з 350 вояків, було лише 30, і це якраз ну, суттєво вплинуло на можливості бригади. І можливо, якраз ну, це було ну, одним з чинників того, що. Довелося відійти, і вже там 2 жовтня там косу Хортиця заявила про те, що з огляду на флангові дії противника на перевагу противника і дії, які висна, виснажили висвиснажило наших підрозділів, виникла загроза оточення міста, і тому було хвалено рішення відійти. Що буде зараз е, далі? Судячи з е, повідомлень, зараз ну, власне рашисти говорять про можливі там подальші дії в наступку на. Наступу на Курахове, але думаю, що зараз буде таке певне перегрупування противника, знову накопичення сил і не лише ризик на Курахове, можливо, також що ворог навпаки здійснить рух в, на захід, зокрема. Від причистівки до великої новосілки це так само великий значний населений пункт, важливий елемент нашої оборони, але все це припущення. Побачимо, як буде динаміка розвиватися далі. Але в будь-якому разі віддамо належну мужності воїнам 72-ї бригади, які здійснили час оборону міста і здійснили вихід з цієї ділянки на нові рубежі, де так само вони далі триматимуть оборону. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.